скрываем дымоход за кирпичной кладкой. Каждый элемент создавался вручную и прошел на производстве через руки 20 мастеров. Коллекция была разработана специально для нашего проекта и под нужный размер. Закрепляем плитки на печной термоклей. Сбылась мечта героев. Камин. Печь-камин. Настоящая печь-камин. Это я придумала специально для того, чтобы обогатить эту веранду в русском стиле, изразцы ручные. Вот посмотрите, как работала художница. Настоящие снегири. Топка хорошая. Здесь технология чистое стекло, то есть оно не будет коптиться, и героям не нужно будет его протирать. Вот знаешь, обычно в интерьере ставят точку финальную. Мне кажется, когда мы зажигаем огонь, это многоточие, что-то очень романтичное и сентиментальное.